байк-чек. Наверное, вам стоит показать велосипед, да? Сегодня я не один, сегодня я со своим другом, не с Лехой, как в прошлый раз. Друга зовут Данил, покажи себя. Это наш тигренок. Пойдемте смотреть, собственно, велосипед, да? Это Redline. Redline 16-го года. Flight Pro XL. Видно, да? Хорошо видно велосипед. Думаю, здесь тень, здесь нету ветра. Мы долго искали это место и наконец-то нашли. Давайте сразу приступим к байк-чеку. Чтобы показать вам седуху, давайте я немного отъеду к другой стене, чтобы меня полностью было видно. Вот меня, думаю, полностью видно. Я не особо далеко отъехал. Я уже сказал, что мы долго искали это место, где нет ветра, где нет ничего. Наконец-то его нашли и готов снимать. Давайте сначала начнем с элементарных вещей. Сиденье, да? Сиденье у нас здесь Тиога. Блять, велосипед падает. Ладно. Сиденье у нас Тиога. Сейчас я вам покажу его поближе. Вот оно, сиденье. Штырь у него короткий. Сиденье облегченное, сиденье прочное, сиденье очень трудно сломать. Ну, сейчас. Ладно, что я его буду вставлять на место. Вот, буду дальше обзоривать. Меня, наверное, всего не видно, да? Ну ладно, не беда. Звезда у нас стоит. Звезда, Redline. Шатуны тоже стандартные. Звезда на 42 зубья, да, на 42 зубчика. Цепь стоит стандартная, ну, простая цепь, особенно шатуны тоже Redline на 180 миллиметров, вот здесь можно увидеть надпись. Сейчас камера сфокусируется. Вот. Педали контактные, их даже обзаривать нечего, и как бы вам это все равно не интересно. Грипсы у нас Оди, ТЛД. Дорогие грипсы, прочные, хорошие, долговечные, тяжело их стереть. Не стирается, не рвется. И вы, наверное, уже заметили, подписчики у меня с хорошими глазами, два хомута. И не удивляйтесь просто, когда едешь, трясется и, ну, неудобно, как бы, звук такой стрёмный получается. Не знаю, мне не нравится, я сделал себе так. Так, зажим у нас BBB. От Mountain Bike, по сути. Но зажим очень хороший, рекомендую. Здесь он с дополнительной гайкой. Гайка тоже хорошая, долговечная. Велосипед легкий. Велосипед весит 7,5 килограмм. Нет, вру, 6,5, очень легкий велосипед. Руль стоит хромовый, стандартный Redline тоже. Байкеры, райдеры спросят, какой же он хромовый, он же черный был. Ну нет, ребят, вы как бы знаете то, что не все хромулевые рули серебряные. Дальше, наверное, скажу про тормозные колодки. Тормозные колодки стоят одиссеевские. Тормозная вилка Shimano. Очень хорошая и долговечная. Также
Скажу про трещотку. Звук, наверное, многим понравится. Трещотка стоит к крупе. Ну, по сути, от колеса к крупе ритм на 16 зубьев. Колесо. Сейчас, ребят, немножко протуплю. Не видно. Колесо, крупе ритм, 36 хромолев Pro. Также у меня стоят натяжные гайки, натяжители, в простонародье называются. Просто берешь вот так вот раз, тут подтягиваешь. Ну, у меня все подтянуто, и цепь натягивается, то бишь. Вот, ну, натянуто хорошо, да? Извините, что руль, что байк грязный. Ну, ребят, катался, была тренировка, был дождь, ну, понимаете, да? Колесо заднее полностью, крупе ритм, очень дорогое, стоит 20 тысяч. Колеса у меня диаметром 20-ку и шириной на 1,75. Да, покрышки передние и задние Maxxis DTH. Вот такой протектор интересный. Мне он очень нравится. Ну, стоят они очень дорого, стоят они 2500. Передний обод Envy стоит со втулкой Flight и со спицами Envy. Так оно по сути идет. Стоит оно в районе 10 тысяч. Что я еще могу сказать? Ну, наверное, перейдем к раме. Рама. Я же не сказал вынос. Вынос стандартный, редлайновский. Тоже прочный, долговечный. Втулка Answer Pro Skis карбон фибер, карбоновая вилка. Она сделана специально моим спонсором. Да, у меня есть спонсор. Сделана она на заказ, потому что на ней эксклюзивная монтировка Redline на внутренней стороне. Перейдем к раме. Рама Redline Flight Pro XL ее ростовка. Рама новая, прочная. Можно увидеть, если камеру поднесут поближе. Здесь такой бугорок. Это у нас, вот, даже могу показать вот так вот здесь. Сейчас. Здесь гравировка Redline Flight. И специальная пластина стоит, оно идет заводское, не бойтесь. Пластина влитая сюда, вареная, не знаю, как они там делают. Для того, чтобы рама не треснула и не лопнула. Сварка рамы, не знаю, сварка или слитье, я не знаю, что они там делают. Все стыки очень хорошо сварены и слиты. Вот. Ну и, кстати, извините за паузу, просто приехали друзья и надо было поговорить. Ладно, давайте продолжаем. Ничего страшного. Даже если помешают, ничего не случится. Думаю, подписчики не будут сидеть. Трещотку я вам уже продемонстрировал, да? Вот. Прыжка. В общем говоря, рама, велосипед очень хороший. Ну, стоит рейсером брать. Думаю, этот выбор вы оцените. Не пожалеете, скажу так. Берите все, что там стоит. Это очень хорошо. Оператор мой ржет, потому что там приехали мини-мотики какие-то, хер его знает, что это вообще. Ну ладно. Ладно, вот. Прохладно. Пора заканчивать это видео. Сняли мы уже порядка 10 минут. Ну и, наверное, все-таки надо будет показать, как мы на нем прыгаем. К сожалению, извините, подписчики, мы не сможем записать, как я прыгаю, потому что у меня травма, у меня было выбито плечо и рана локтя, вот можете видеть, там было жестко очень, ну, до сих пор болит, тут вот шишка,
Вот, приехали Опа. друзья, давайте. Братаны подъехали. Вот, Леша, Тот самый. Слава. Вот, ну и сейчас, наверное, они нам попрыгают, да? Он и Данил попрыгает.